Всем привет! Сегодня принесли на ремонт Samsung. Попробовать восстановить, без обязательств. Телефон побывал в воде, а потом в 2 ремонтных мастерских. И после этого он не заряжается, не включается и вообще никаких реакций нет. Даже при подключении блока питания. Что же, разберем и посмотрим на его изнутри. Разбирается он легко. Снимаем заднюю крышку. Далее батарею. Вот, кстати, его модель GT S7262. Далее выкручиваем винты. 1, 2, 3 и так далее. Снимаем крышечку. Под ней отсоединяем шлейф дисплея от платы. И дальнейшая разборка телефона производится со стороны дисплея. Берем такую пленку и просто вставляем между дисплеем и рамкой. И проводим по контуру. Никуда ее наклонять не надо, чтобы не задеть дисплей. Проходимся по кругу. После этого можно взять медиатор и сделать так же. И модуль без проблем выскочит, так как он уже здесь разбирался. Если там еще есть клей, нужно прогреть модуль. Итак, дисплей снялся. Отложим в сторону и на плате выкрутим еще один винт. Поддеваем ее, и она легко снимается. Так выглядит наша плата. Естественно, после воды ее нужно внимательно рассмотреть. И желательно под лупой или микроскопом. И найти все места, на которых присутствует коррозия. На глаз я ничего не увидел, но на задней крышке есть подсказка. Обгоревшие места сразу показывают, куда смотреть. Приставили крышку и нашли. Посмотрим туда под лупой и сразу видим. На большом сопротивлении есть коррозия. И возможно нет контакта. А также в другом месте 2 конденсата. Очищаем все спиртом и проверяем элементы. После этого пропаиваем их. Помимо этого, еще в одном обгорелом месте на плате не остался конденсатор. Это обнаружить легко, сравнив с фото с платы в интернете. Там же и видим, какой нам подобрать по размеру. Он там стоял примерно вот такой же. Подбираем с другой платы и отпаиваем его. И идем к микроскопу все пропаивать. Пропаяем сопротивление, зачистив ножку. Также конденсаторы, естественно, с плюсом. Просто прогреваем с припоем, нажали. Осталось установить недостающий конденсатор. Очищаем поверхность от окиси, наносим флюс. На контактах делаем подушки и ставим на место конденсатор. Ну все, вылезем из-под микроскопа и будем пробовать включаться. Но не судьба. Не включается, и на зарядку тоже реакций никаких. Едем дальше. Но успехи все же есть. Уже начала звониться накоротко после установки конденсатора. Для определения выгоревшего элемента, того как накоротко замкнут, подключаемся к блоку питания. И он уже показывает, что на телефоне короткое замыкание. Для определения выгоревшего элемента просто ищем, что греется, либо руками, а потом точно определяем обычным кассовым чеком. Ну или если есть, как у меня на работе, тепловизором.
При подаче питания элемент начинает греться, и на тепловизоре виден нагрев. Общая температура платы 33 градуса, а на том чипе 55. И чтобы вам показать, приложим чек стороной с буквами вниз, поддержим его столько, сколько хватит сил, и видно, что больше нагрев на краю микросхемы. Вот так выглядит виновник короткого замыкания. Будем пробовать его снимать. Вариантов других нету. Да и терять нечего. Честно снимаю чипы на компаунде первый раз. Без компаунда прогревал и снимал, а тут другая история. Для начала по кругу отковырял компаунд, нагрев до 100 градусов его. Далее закрыл остальные элементы железными крышками и каптоновым термостойким скотчем, чтобы не повредить их. И наносим флюс и греем. После некоторого времени и поднятия температуры понял, что без нижнего подогрева не справится. Специально для плат у меня нету, поэтому положим на сепаратор для дисплеев, выставим максимум температуры и продолжаем. Нанесем еще немного свежего флюса, греем дальше. Я уже психанул ждать и нюхать эту вонь и решил ковырнуть. Отошел наконец-то. Далее снимаем пинцетом. Видите, как там грязно? Из-за компаунда между контактами. Будем пробовать его убирать оплеткой. Также соберем лишний припой. Естественно, я что-то делаю неправильно. Или уже сделал, так как делаю это в первый раз. Можете поделиться своими рекомендациями и замечаниями в комментариях. То, что вы видите, я делаю это в первый раз. Просто телефон уже давно сохранили. Убрав все остатки клея и лишнего припоя, очистили спиртом и сейчас вам покажу. Короткая пропала. Конденсаторы в телефоне, видите, уже заряжаются. Также при подключении блока питания потребления нету. Но мною вырвана куча дорожек, и я сомневаюсь, что их кто-то восстановит. Но зато есть опыт. Может быть, если бы были нормальные сервисы, и все же его сделали. Еще прикол в том, что телефон даже стал заряжать батарею. Но это уже не нужно. И вот так мы постепенно набираемся опыта и учимся исключительно на своих ошибках. Понравилось видео? Ставь лайк. И не забывай смотреть другие видео на моем канале, а также кликай на кружок в центре экрана и подписывайся на канал Art Build Channel.